Вітаю з вами мистецька рада. Програма про сучасне українське мистецтво. Я переконаний, художники пишуть свої роботи не фарбами, а почуттями. Скульптури створюються не з глини, а з емоцій. Тож наша програма не про фарби та глину, а про ці почуття та емоції. Сьогодні в програмі: що таке сучасне мистецтво? Чому іноді воно буває таким незрозумілим і як до нього ставитись? На ці запитання відповідає арт-критик та експерт Олексій Титаренко. Сергій Савченко львівський художник, музикант та поет. Його живопис це живопис кольору. Його роботи сповнені відчуття легкості, а сам художник приємно вражає своєю щирістю та відвертістю. Надувний собака з металу, рогалик на стіні. Череп інкрустований діамантами. Сучасне мистецтво давно вийшло за рамки картин. Воно дедалі більше дивує, шокує та навіть вводить в оману. Тож, що таке сучасне мистецтво і яке воно? Ми спробували розібратися з допомогою Олексія Титаренка, мистецтвознавця, арт-критика, куратора столичної галереї, людини давно закоханої в продукт сучасних художників. Савойм'янна мистецтво – це повний сумасшедший дом. Тут можно делать все, что угодно, лишь бы это остановило человека и втянуло в какое-то свое магическое поле. Что такое современное искусство? У нас ну, вот в Украине только 5000 тысяч членов Союза художников. Кто из них занимается современным искусством, а кто – жалкий ретроград. Тут все очень четко поделено. Только тот, кто ищет что-то абсолютно новое, ну, как в науке. Можно делать что-то блестящее, какие-то расчеты, а можно очень мучительно, иногда нелепо искать какие-то принципиально новые пути. Вот тот, ну, кто ищет новые пути, тот занимается современным искусством. И таких из пяти тысяч, наверное, ну, 50. что такое современное искусство. То есть это не живопись, это не инсталляция, это не видео, это не фотография. Все это занудные классификации. Я думаю, это поэзия в чистом смысле этого слова. Сейчас художнику можно делать абсолютно все. Лишь бы это был какой-то новый образ, лишь бы это было искусство. Это искусство это, или это не искусство, это сразу чувствуешь. 90-х годов прошлого века уж совсем недавно город лондон такой центр современного искусства чарльз саачи такой жирный важный рекламный магнат да. И он так уже очень разбогател и думал, куда вложить деньги. Он уже думал покровительствовать молодым художникам. И вот этот Байен зашел на выставку совсем-совсем молодых художников, студентов по нашему училищу там художественного, а по ихнему колледжа лондонского. Они делали выставку в доках прямо. Их не пускали в приличные галереи, в порту каком-то ангае. Его это привлекло. Он думает, ну как интересно, прямо в ангае. Наверное, какие-то молодые, наверное, какие-то необычные, интересные. Он заехал. Ему так все понравилось, что он там увидел в этом ангаре, что он сразу поехал с одним из художников по мастерски и все скупил. Он такой был человек, понятно, с коммерческой жилкой, сделал на них ставку, вложил немножко денег. И получились буквально через несколько лет Ян Бейтиш Атист. Вот одного из них, скажем, Виктор Михайлович Пенчук приглашал недавно в Киев, многие ходили в Пенчук Ацент, это Дэймон Херст, как бы звезда этого поколения. Ну, вот этот Дэймиан Хес, допустим, он же не картинки рисовал. Он все время думает о том, как создать такой мощный образ, чтобы ты попал в плен этого образа. Вот он вот тогда, в начале 90-х, когда он первый раз это все придумал, он говорит, я хотел создать что-то очень страшное. Ну, такое очень страшное. Сначала я думал нарисовать акулу какую-то, акулу людоеда. Но потом я подумал, ну что, еще один рисуночек акулы, тысяча таких было рисунков. И тогда он додумался, он у какого-то австралийского рыбака за 500 фунтов купил настоящую какую-то эту там, гигантскую акулу тигровую, Потом он ее засунул в аквариум, в аквариум налил вот этого формалина, вот как в зоологических музеях это делают. И получилась такая акула, 3 метра в аквариуме, и назвал еще как-то так э, «физическая невозможность смерти». Вот что-то такое. И человек подходил, акула с такой пастью, зубами. То есть это был шок по тем временам, и это... Это подавалось как произведение искусства, это было выставлено в Лондоне, в хороших галереи. И так пошло, пошло, пошло. И когда им занялся вот этот вышеупомянутый рекламный магнат Чаль Сачи, то оно пошло вообще на весь мир. можно вспомнить еще, допустим, француженка такая Софикаль. Вот она мне очень нравится. Иногда искусство – это целый такой какой-то социологический эксперимент с поэтическим подтекстом опять, она взяла группу людей, которые слепые от рождения, они никогда не видели. И она стала с ними беседовать, там задавать им вопросы какие-то, их все время фотографировать. И получилась такая выставка исследования. Вот она спрашивает у, у мужчины бородатого, такого средних лет, вот как вы себе представляете мое? Что такое мое? А он же слепой от рождения. Он так напрягается, смотрит вдаль. В этот момент она, она его фотографирует, и он говорит, «Море – это что-то бесконечное! Я так хочу увидеть мое. Мне кажется, оно такое, оно такое! Вот мы живем в клетке, а море – это бесконечное пространство! Оно так нужно людям!» И вот когда он это говорит, она его сфотографировала, потом на выставке текст, это то, что он сказал, в такой рамочке смешной, а внизу еще маленькая смешная… Ну, фотография Моя. Там какая-то случайная просто. Вот его лицо, то, что он сказал, и фотография Моя. И вот так вот несколько примеров каких-то, и, и получается целая выставка. И это очень интересно. В этом есть что-то живое. В этом есть и философия, и музыка, и гуманность, и, и, и социология. Ну, все на свете. И, то есть... Искусство ⁇ это ну, меньше всего производство красивой картинки. Сейчас мир ценит... Вот слово «красота» вообще получается из прошлых веков. Сейчас нужно создать какой-то такой яркий образ, сильный, который человека заденет, о котором начнут говорить, писать, ну, чтобы сдвиг сознания какой-то был. Но не всегда это эпатаж. Иногда это настоящая поэзия, иногда шок. Ну, что угодно, но лишь бы не оставить человека Харьков равнодушно. настоящий сказочник и мифотворец Хунда Тваса. Вот кто из вас был в Вене, помните эти сумасшедшие дома, да? Он тоже очень долго думал, что бы такое сделать свое. Ведь, казалось бы, уже до тебя все делали. Ему было очень тоскливо в этой размеренной жизни, там, тем более австрийско-немецкой такое, где все очень на клеточке. И вот он начал рисовать как бы сознательно, как в детстве. Вот так неправильные Линии, какие-то разные кляксы, цвета и так далее. И нарисовал так дом большой дом. Дом, э, будто бы нарисованный там рукой ребенка. И у него это так как-то убедительно интересно получилось, что он убедил даже строительную фирму построить дом по его рисуночкам. Это даже не архитектурный проект, он просто там рисовал, как ребеночек, у, у, убедил эту фирму. Они построили в Вене первый дом. Он до сих пор там есть, вот рис там показывают. То есть там каждый метр, он одного цвета, там соседний метр, он другого цвета, вот такие все линии. И он говорит, чтобы человек был счастлив, он должен иметь право, вот когда он высунется из окна на расстоянии метра, сколько он достанет, своим любимым цветом закрасить. И тогда будет интересно, тогда будет живо, весело, а в итоге будет красиво. И так и получилось. И по его проектам не только видно. Сейчас по всей Европе остались его дома, его уже нет, он на небе рисует. Но вот он создал такую легенду, и, и не только жилые дома, и какие-то автозаправки, и заводы. И мир стал гораздо веселее, сказочнее и прекраснее. Вот что такое современное искусство. Надо делать миф и сказку. Сергій Савченко львівський художник, музикант та поет. Його живопис це живопис кольору. Його роботи сповнені відчуття легкості, а сам художник приємно вражає своєю щирістю та відвертістю. Сергій Савченко художник зі Львова. 20 років він активно працює із фарбою. За цей час митець написав більше двох тисяч робіт. Його родзинкою є колір. художник вміє його дуже чітко та виразно використовувати. Часто любить писати картини без пензля, просто руками. Мені дуже подобається мистецтво, до якого художник приклався не тільки думкою, а ще й руками. Це моя думка. Коли я бачу відбитки пальців художника, і коли я бачу, що ця людина ще й володіє матеріалом конкретним, там, я не знаю, бронзою, олівцем, папером. А це не просто намальований скіс, і це виготовив хтось на заводі. Мені це вселяє більше в мене поваги до того художника, до такого твору. Але це моя думка, тому що є дуже багато мистецтва, яке базується просто на, на чистій ідеї, і та ідея є потужна. Цих людей також називають художниками, напевно, вони праві, все в порядку. Але художник, плюс матеріал, плюс уміння, плюс. пропускание этого всего материала через себя, все меня захоплює, мне это нравится, я є прихильником такого мистецтва. Мистецтво не тільки сучасне, не сучасне, мистецтво, в принципі, це є прояв людяності. Людяності в самій основній есенції її сутності. Тобто, яке життя, таке насправді і мистецтво. От, і, скажімо, я не знаю, чи це є прививка до життя. Мистецтво, якщо воно є справжнє і щире, воно є саме життя, яке відображене в певних матеріалах, певним способом художником. Шукати якийсь книжний смисл, смисл, який визначається, який є дуже конкретний, який конкретно, який можна відобразити словами тими чи іншими. Тобто для того воно і є візуальне мистецтво, тому і малюється, тому що не говориться. От, якби я хотів щось сказати дуже чітке і конкретне, я б його просто сказав, як зараз. А тут все таке відображення якихось певних відчуттів, якихось станів. В житті не все так просто, що тяжко є тяжко, а легко є легко. Але насправді якраз є завдання органічно передати те, що відбувається всередині. І по-іншому воно і не виходить. Тобто, якщо справді важкий стан якийсь там, не знаю, бувають різні моменти в житті, ну, роботи легкі не виходять. Але краса життя полягає в тому, не їх тільки в тому, щоб було красиво і легко, і таке собі яскраве і так далі. Життя воно складається з дуже багатьох відтінків. І тому я вважаю, що завдання, ну, своїм завданням, я не кажу, може, завдання художників в принципі, але своїм завданням достатньо точно передати те, що відбувається в мені в даний момент. Художник це є е, е, таке визначення свободи. І е, для мене більш важливо салон це чи, чи не салон, мені, мене це менше турбує. Я дивлюся, чи художник працює над своїм внутрішнім світом, чи він обслуговує якісь теми, чи він обслуговує політику, чи він обслуговує якісь е, не знаю, чужі ідеї. Тому що сучасне мистецтво, як на мене, має останнім часом от такі йдуть тенденції, і вони вже багато років створювалися, що художник просто поставлений на обслуговування певних речей. А мені здається, за художником повинні люди йти, а не він має йти за, за кимось. Більше глибше ці речі сприймають, є, які здатні це сприймати, є люди, які цього не здатні сприймати. Сприймання мистецтва і взагалі потребує дуже, дуже високого рівня, чутливості і, і освіти також. І просто і це складно, це так само, як з вином. Знаєте. Вино до певного рівня можуть люди впізнавати, молоде, старе і так далі, а вже по-серйозному розбиратися можуть одиниці. Так само і з мистецтвом.